Всем привет! Сегодня решил рассказать о своем самом необычном Викториноксе. О самом необычном почему? Потому что у меня о нем двоякое впечатление. Сложилось двоякое мнение. Значит, это Victorinox Exclusive или Exclusive, я даже не знаю, как правильно произнести. Купленный мной, как почти все мои виксы, на вторичном рынке, поменены накладки на нем, и я им успел попользоваться. Не так много, но мне хватило для того, чтобы сделать выводы. Значит, это модель из серии 74 мм. В принципе, мне он понравился. Я, конечно, не знаю, какие сейчас выпускаются. Я предполагаю, что клинок в них уже тоньше, и в остальном, в принципе, он будет похожий. Значит, сейчас я покажу этот экземпляр. Вот это основной клинок. Ну и теперь пойдем по порядку, что в нем есть. Значит, сразу хочу сравнить его с классиком, Victorinox Classic 56 мм для наглядности. То есть это типичный брелок, которым более чем маникюрные какие-то цели выполнить довольно сложно. Вот его в стороночку пока отложим. Значит, здесь идет у нас основной клинок. Ну, что им можно сделать, я, конечно, не могу сказать. Я тут линеечку взял, сейчас мы его померяем. Значит, режущая кромка примерно 5,5 сантиметров. Ну, наверное, если ничего не будет под рукой, только этот клинок, то что-то им порезать можно будет. Там хлебушек в 3 захода отрезать. Ну, не знаю, я не пробовал и, наверное, не буду. Маленький клинок. Ну, это вообще малыш. В принципе, ему применение найти можно. Наверное, гораздо больше, чем второму клинку. Это вскрытие каких-либо упаковок. Ну, технически нужны, как я называю. Вот. Сейчас я к этой стороне еще вернусь. Значит, с этой стороны идет маникюрная пилочка с инструментом для ковыряния под ногтями. Насечка такая приятная. Думаю, что она отличается от тех, которые продаются сегодня в магазинах. Потому что я предполагаю, что этому ножу более 30 лет. Почему? Потому что ножницы здесь еще идут на шурупчике. Возможно, я ошибаюсь. Если кто-то знает, можете меня поправить. Значит, стандартно зубочистка. Это я все поставил тоже новое. Пинцет. И плашки новые. Я вроде бы снимал там видео про замену плашек, но оно половина получилось, половина не получилось. Может, выложу, если будет к этому интерес, а может нет. Потому что чуть-чуть внутри плашки отличаются от обычных 91 мм виксов. Вот. И последний инструмент, наверное, который делает этот нож привлекательным, это инструмент для чистки цитрусовых. Очень интересная приспособа. Я сейчас наглядно хочу показать, как это происходит. Вот сейчас еще основной клиночек покажу. Клеймо. Вот так все красивенько. С другой стороны нет ничего.
Еще раз промерю полностью длину ножа. Как бы 74 миллиметра. Как заявили, так и есть. 10 миллиметров толщина. Ширину я мерить не буду. Значит, почему, прежде чем перейти к тестам, хочу объяснить, почему он для меня неоднозначен. Вот смотрите, как бы, ну, функции ничего особенного, кроме ножа для цитрусовых. В принципе, приятно, но вот его стоимость я специально посмотрел, один в один вместе вот с таким ножом. То есть $34. Ну, тут, наверное, рассказывать не надо. Это Victorinox Nomad. То есть клиночек тут, вы понимаете, что куда поинтереснее. Открывашки. Что прошило. Ну, как бы инструменты отличаются. Но я думаю, что апельсин можно почистить, в принципе, при помощи этого ножа. Ну, если совсем руками не хочется. Вот. Также Victorinox Klimber, который стоит $27. Ну, вот, для примера, длина клинка наглядная. Вот, то есть эти, напомню, в одну цену. Вот эти два. Ну, я не буду про Klimber рассказывать. Я думаю, что многие, кто смотрит это видео, прекрасно знают функционал Klimber. Реально, если бы стоял вопрос мне, что мне покупать, вот у меня есть эта сумма, $35, что мне покупать? Вероятнее всего, это был бы Klimber. Ну, или Nomad. Зависит от того, для города я покупаю или для аутдора. Вот. Но у этого ножа есть, как я сказал, свой шарм. И я могу сказать вот, в заключение по ножу, вот, рекомендую я его или не рекомендую. Я его рекомендую брать в том случае, если он, как и вам, вернее, как и мне, попадет за малые деньги на вторичном рынке. Мне он обошелся примерно, сейчас вспомню, ну, $8. Это вместе с накладками. То есть новые накладки я поставил, и он мне обошелся $8. Этих денег он однозначно стоит. Потому что, ну, довольно удобно. Я сейчас покажу, как это все происходит, как он чистит. Я тут запасся тарелочкой. Значит, именно вот это вот такая вот выемка, она идет как раз для того, чтобы соблюдать глубину погружения лезвия серейторного. Сейчас получилось, не получилось. Я несколько апельсин почистил до этого, и в принципе мне понравилось. Прошу прощения, если ухожу из кадра, увлечен процессом, на камеру не смотрю, что происходит. Вот так вот мы это все делаем. Тут, в принципе, мы снимаем руками это. Значит, вот смотрите, где я проходил ножом. Вот. То есть сам апельсин, в принципе,
не задеваются практически дольки. Сейчас я почищу. И именно вот поэтому мне он понравился. Ну, то есть у него есть изюминка. Но я же говорю, что эта изюминка, на мой взгляд, не стоит тех денег, которые за него просят в магазинах. Вот. Это достигается за счет вот этого острого угла. Как стамеска, он даже не как стамеска, он с двух сторон. И дальше все вот это вот счищается. Мне очень понравилось, как вот эти все волокна, которые не снимаются со шкуры, как они счищаются. В этом отношении, конечно, все супер. Ну, этот апельсин еще так сам по себе даже неплохо почистился. У меня до этого шкура не хотела так классно отлипать. И работы для вот этого серейтора было намного больше. Вот, ну, я думаю, что насколько это было возможно, я показал его способности. Нужен он вам или нет, все-таки это вам решать. Но я повторюсь, что если он вам попадается на вторичном рынке и недорого, то взять его стоит. За те деньги, которые он продается, ну, если они лишние, в принципе, можно купить. Если вот у вас лежит $35, которые вы не знаете, куда определить. Я думаю, сейчас таких людей немного. Поэтому для большинства, я думаю, не стоит тратиться. Потому что целевого применения другого для этого ножа, ну, наверное, сложно. Как брелок использовать дорогой. Опять же, если брелок рассматривать, то, наверное, чуть-чуть стоит добавить и взять, например, Leatherman Squirt PS4, который мне вместе с этим ножом пришел, потому что тот брелок более функциональный. А тут узконаправленный, это, наверное, как Victorinox для сигар, я не помню, как называется, ну, то есть такие специфические, или для гольфа, то есть людям, которые вот просто либо любят Victorinox, либо вот без этого ножа жить не смогут. В общем, ножом я доволен, именно потому, что я его купил дешево. Вот, желаю вам, чтобы попался тоже так дешево, как и мне, и чтобы вы смогли наиграться им так же, как и я. Ну, вот по размерам я еще раз выложу такую пирамидку. Вот так вот. Все, если вам видео было интересным, полезным, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока!